Ну что, ребята, сейчас я покажу вам, как надо правильно шпаклевать. Ну что, ребята, мы пока ждали, что все высохнет. Все высохло, все подготовили, шпаклевки, сделали подрозетники, вывели провода старые, короче, все сделали, только шпаклюем. И тут пошло все не по плану. Ну, как обычно это бывает в строительстве. Приехали хозяева, купили провода, подрозетники, коробку. Короче, все купили, и теперь надо все переделывать и потолок снимать. Розетки переносить в другое место, делать дополнительные выключатели, дополнительные розетки, точечные светильники. Короче, всю электрику делать заново новую. Так что смотрите, не переключайтесь. Ребята, вот кто стройкой занимается, вы понимаете, каково мне. Ну вообще, вот это сейчас придется делать. Все, что я сделал, это надо сломать. И опять заново все делать. Но мы все равно не отчаиваемся. Лайки, настроение, погода просто бомба. Люди на шашлыках. А мы на стройке. Just broke codeine in my bed. Feel like I'm drinking already. No one gon' care till you dead. I got demons flying through my head. Hiding heaven gates. I can't die till I know that my mama's straight. If I don't beat the case, I'ma leave the stage. She be sucking the dick while I meditate. Soupy jeans with the teddies, I'm clean. Like what you mean in the stew off a bean? I'm everything, I've been chasing my dreams. I keep a boogie inside of my jeans. Oh, last night she was up in my bed. Tomorrow she'll leave me on red. She don't wanna give me attention, so I'm all her friend. She finna fuck me instead. I don't wanna kick it unless you undressing. It feel like a blessing, fucking with a bad hoe. Put that bitch out my life cause I didn't love her. Now she telling her friends I'm an asshole. It's the wrong time to be playing these hoes. I'm quarantined up in the crib all alone. I miss when I had hella calls on my phone. Now I'm up in the road, dripped up from my head to my toes. Stick tuck while I trap out the phone. Fake love, pedals fell off the road. And now I'm thinking about you on my own. Thanks to the rest of our A-list, power to fake shit. To my days, I don't trust this, so I fuck with the latex. Stay safe, it's a race it. Got up today like why the fuck am I still here? I don't know why. Cup full of codeine with no ice. The only way I sleep at night. Ain't trying to go on with this shit no more. Oh God, I'd rather die. I'll go out with my nine. I'll go out with my nine. You can't pretend with me, most of my niggas my enemies. Some of my niggas are dead to me. All these bitches was friending me, now they wanna lay in bed with me. Sorry, this shit ain't no bitch to me. All my diamonds on Tiffany. All these hoes wanna kiss on me, music codeine and amphetamines. Even my brother got jealousy, that's why I gotta move carefully. No one actually was there for me. I got a Glock and my boy got a 2, so we ready to shoot with the stick in the moon. He don't like in her bedroom, she like switching the color to switch up the mood. She got a maybe, she sending me news. Soupy jeans with the teddies, I'm clean. Like what you mean in the stew off a bean? I'm everything, I've been chasing my dreams. I keep a boogie inside of my jeans. Oh, last night she was up in my bed. Tomorrow she'll leave me on red. She don't wanna give me attention, so I'm all her friend. She finna fuck me instead. Ребята, вот так, короче, делаем дырку или отверстие. Делаем отверстие, штробим до самого верха. И так делаем, соответственно, здесь, здесь и здесь. Ну что, ребята, мы все проштробили, отверстие просверлили. Сейчас я вам покажу. Вот, пылище здесь, конечно, просто это. Сейчас я быстренько вам покажу. Вот. Здесь дополнительная бра будет какая-то, здесь розетники.
Вот, короче, вот так. Когда явились здесь, наткнулись на старую проводку, чуть током не убило. Короче, ребята, сейчас мы пока отдохнем немножко, пыль немножко усядется, и я вам еще раз покажу все как следует, может плохо видно. Света здесь нету, потому что я снял. Снял я люстру. Надо, может, повешу ее, не знаю. Ну что, ребята, мы подняли, немножко осела. Ну вот что у нас получается. Вот такая красота у нас получается. И сейчас, наверное, мы будем делать проводку. То есть, как бы, у нас уже коробка мы просверлили. Здесь уже вывели все вот эти каналы. И сейчас мы будем просто кидать провода. Просто кинем провода. This the anthem right here. Nah, ain't no singing on this one. Where we at? Yeah, I'm ready. Let's go. When you're destined for greatness, there's nothing or no one that can stop you. Fight. I said fight. All the way to the finish line. Bring it right to 'em. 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 Give a fuck you run it with. Nah, bring it right. Give a fuck you know it. Shit's new blood in town. See right here like you ain't noticing. Bring it right to 'em. Bring it right to 'em. Bring it right to 'em. Bring it right. Give a fuck you run it with. Nah, bring it right. Give a fuck you know it. Shit's new blood in town. See right here like you ain't noticing. See, it's more to this than a light bulb. Let it burn out, bring the nightfall. In the process, watch the opposition. It's a lot going. Most is local shit in the fight song. So you peeping in, don't need a light for. I'm a different creature. I don't need a feature. Or nice to meet you. See they politicking while I'm in their speaker. Push them to shove. I'm in the mud, getting my feet dirty. These niggas are talk, gossip they news, but be the one sleep early. I see you, they're stealing my moves. We ain't the same. I'm getting more views, making more hits, put in position to get it and flip. The money that is, I put in a clip. Treated a touch for making a wish. I'm making it happen. Don't need you for clapping. I see your reaction, the way that you acting. Family or not, I can see the detachment. It's only a fraction. I see him start laughing. Quit making shit up. She making a classic. I ain't making this up. It's late, but they plans. Just waking them up. In a back for it, not a bad sport. On a black court, what you mad for? It's a new day, get my coupe late. Big bright smile like I'm school age. And I act out, it's a mood change. It's how I do things with precision. Nigga, you got a vision, nigga, what's so the wild? I'm in the picture, nigga, boy, scolding hot. Bring it right to 'em. Bring it right to 'em. Bring it right to 'em. Bring it right. I don't give a fuck you run it with. Nah, bring it right. I don't give a fuck you know it. Shit's new blood in town. I see right here like you ain't noticing. Bring it right to 'em. Bring it right to 'em. Bring it right to 'em. Bring it right. I don't give a fuck you run it with. Nah, bring it right. I don't give a fuck you know it. Shit's new blood in town. I see right here like you ain't noticing. It's funny sometimes I gotta remind myself. Nobody built like you. You design yourself. Too much for thinking. Tend to leave shit out. Better organize, it's more the time and tree the flow to find this. Everything's just so simple, you didn't expect that to be. Only getting the best out of me. I guess you thought I was fresh in the league. I'ma shoot first, stretch out the lead. This ain't new to me, it's simple so beautifully. I'ma give my respect before I leave. Something that's true to me, left out to eat. Appetite like I was left out to see. I'm hungry, nigga. Bring it right to 'em. Bring it right to 'em. Bring it right to 'em. Bring it right. I don't give a fuck you run it with. Nah, bring it right. I don't give a fuck you know it. Shit's new blood in town. I see right here like you ain't noticing. And a back for it, not a bad sport. On a black court, what you mad for? It's a new day, get my coupe late. Big bright smile like I'm school age. And I act out, it's a mood change. It's how I do things with precision. Nigga, you got a vision, nigga, what's so the wild? I'm in the picture, nigga, boy, scolding hot. Bring it right to 'em. Bring it right to 'em. Bring it right to 'em. Bring it right. I don't give a fuck you run it with. Nah, bring it right. I don't give a fuck you know it.
shit's new blood to town. I see you out here like you ain't noticing. Так, ну что, ребята, мы все провели. Все аккуратненько. Ну, немножко не хватило провода. Вот. Так у нас получается. Ну, это подключится все, соответственно. Такая вот получается паутина. Здесь потом все свяжем. И выход туда. Тоже будет коробка потом. Вот так все вот получается. Ну что, ребята, мы закончили с подрозетниками. Вот вывели провода. Все аккуратненько. Здесь то же самое я перенес розетку. Вот, временную подключил. Эти заляпали старые розетки. Вот здесь вывели светильник. Вот здесь то же самое. Вот такая красота у нас получается. Вот люстру, кстати, подключил пока тоже временно. И на этой стороне. Вот. Практически все электричество вывел. Да, столько будет вот. Вот, короче, вот так здесь розетка. Вот здесь выключатель будет тройной. Тут без стакана не разберешься. Ну, короче, вот, вот здесь, кстати, была старая коробка. Вот, я ее заделал. Все провода обесточил. Вот, тут обесточил все. И все заляпал. Все старое, всю электрику старую заделал. А новую вывел. Вот она. Так, ну что, сейчас это все будет как следует высохнет. Потом мы зачистим эти места. Опять прогрунтуем. Сколько можно грунтовать стены. Ну не будем все полностью грунтовать, потому что, ну, не надо. Мы загрунтуем вот эти места, только почистим немножко. Вот, и загрунтуем. И все, как бы, ну, подоконник. Сейчас мы загрунтуем, пока будет сохнуть. Вот, мы будем с вами делать подоконник. I tried to give in so weak. I did not vibe with your energy. Shorty, I prayed to a higher up, you're meant for me. But all I was told was have no sympathy. Girl, you know you do the most, hey. That's not my forte. Little shorty, I go ghost like I don't see you in my dojo. I like them plain Jane, look at her while she got a bow face. I told her if she think I'm cheating on her, yeah, that's no way. Oh, I ain't have enough. And yeah, I try to teach you, but you can't learn how to love. You had me like, oh, I done had enough. I think our happy days are over, cause the sad ones adding up. Yeah, it's supposed to be a happy song. Just be grateful that you had me long. It's obvious that I've been holding on. It's obvious that you be doing wrong. I know this, your attention is somewhere else gone. We had so many promises, but life is unfair, it's gone. Got some baddies in my pockets. Все, мы загрунтовали, почистили. Вот. Грунтовать лучше после, ну, вообще лучше всегда грунтовать. Я всегда грунтую. Потому что это лучше и надежнее, чтобы ничего не отвалилось. Ну все, в принципе, мы стены все подготовили. У нас теперь все. У нас теперь все готово, теперь только шпатлёвка. Вот. Это уже основная работа будет. Сейчас это пока сохнет. Все. Пусть оно сохнет, а мы пока с вами сейчас установим сразу, ну, подоконник. Plus 4 whip coat. We about to go smoke on this cut. Oh God, just know you'll never hold me, yeah. I fucked with you, I really did. I trusted you, not again. That's crazy. You thought that you could play an ex-player, girl.
like stones from Lil Haiti, no, no. Girl, I stay silent, yeah, money, it can't change me, no, no. So why you doing what you doing? Just know I don't do no wrong, yeah. I could really do you dirty, but I don't do you dirty. I heard you was fucking with some nigga way back when from a little bird. You think the streets ain't talking, but at night it's loud as hell. As long as I keep a pure heart. Так, ребята, забыл, короче, уровень дома. Подоконник, в принципе, отпилили. Подоконник подготовил, все, видели сами. Тут немножко накосячил. Ну ладно. Подпорочку сделаем такую. Здесь просто, может, стены кривые, не знаю. У меня уровня нет. Вот. Так, я думаю, будет так нормально. Вообще будет здорово просто. Ладно, сейчас мы тогда... Ну, подоконник ничего не смогу сделать. Мы пока это место оставим. Ну, где подоконник оставим, пока это местечко. Вот. И пока начнем тогда шпаклевать стены. Ну что, ребята, сейчас я покажу вам, как надо правильно шпаклевать. Я не популярный, меня это не парень. Гонг сауспек для собаков, это я сильный парень. Залетаю как цунами на биты и становлюсь Хокаге. В рэп-игре я Наруто Узумаки. Разенган! Тут вместе старикан думал, что ты пишешь музыку, но это только рэп, братан. Ты хочешь быть излишним, но даже не поделал день слов. Окей, больше дел, я врываюсь на бит, как банк, двигай головой так, вот так, вот так. Олдскул про районы, новый рэп про вещества. Я не из этой темы, мне лишь надо дать жар. Окей, мэн, ваши лотосы давно лежат на дне. Я сидя на диване делаю контент. Мне дамы говорят, самофлоу комплимент, но лишь нужен ритм, и я покажу вам флекс. Покажи им что? Покажи им флекс. Покажи им флекс. Покажи. Вся пища, понимаешь, альбомы за 5 минут, а вы не смотрите, делайте дело по-своему. Пока мы гонимся за хайпом, в наших GTA текут, а мы спидраним в эту жизнь, как словно в игру. Окей, я принимаю правила игры, эй. My life и так всегда пойдей. Этот флоу станет вас, смотри, как можно обязать. Я врываюсь на бит, как банк, двигай головой так, вот так, вот так. Олдскул про районы, новый рэп про вещества. Я не из этой темы, мне лишь надо дать жар. Окей, мэн, ваши лотосы давно лежат на дне. Я сидя на диване делаю контент. Мне дамы говорят, самофлоу комплимент, но лишь нужен ритм, и я покажу вам флекс. Вот так, окей, вот так, гадей, вот так, окей, вот так, гадей. Покажи им, кто тут батит своим суперфлексом. Двигай этажем, двигай телом и будешь молодцом. Вот так, окей, вот так, гадей, вот так, окей, вот так, гадей. Покажи им, кто тут батит своим суперфлексом. Покажи им, йоу. Я врываюсь на бит, как банк, двигай головой так, вот так, вот так. Олдскул про районы, новый рэп про вещества. Я не из этой темы, мне лишь надо дать жар. Окей, мэн, ваши лотосы давно лежат на дне. Я сидя на диване делаю контент. Мне дамы говорят, самофлоу комплимент, но лишь нужен ритм, и я покажу вам флекс.
первый слой лучше наносить на сдир, то есть так слегка разровнял его, не сильно, ну, чтобы шпаклевка впиталась в стены, то есть, как говорится, ну, а второй слой уже полностью выводить, ну, как следует, то есть ничего страшного, если потом просто шпателем пройтись, зачистить, вот какие-то там будут, вот, ну, если, не знаю, видно, не видно, там, небольшие, ну это ерунда все, это просто ерунда. Никого не слушайте, кто там чего говорит, ну даже если кто занимается ремонтом, ну пишите комментарии, вот, кто как шпатлюет, я не знаю, ну, вот это самый просто вот нормальный такой вариант. Стены впитаются, нас сдир прошел, шпаклевка впиталась в какие-то места, а потом уже второй слой прямо выводишь нормально уже. И вообще прямо огонь получается. Сейчас немножко отдохнем, ну и продолжим. Don't wanna sleep in, cause I got something to prove. I gotta take what I hate and finally make a move. I think of you and all the shit you don't do. Well, I'ma make hella sure that I don't become you. I have no regrets, yeah, I'll tie up my chest. I'll never forget what it's like to be in debt. Been stabbed in the back bed, I'll show you what happens. Pass me the mic and I'll show you with action. I feel this pain, you already know. Turn that to gains, let my money show. I've got these things that I can't let go. Watch me turn this life into something that you could never own. I feel this pain, you already know. Turn that to gains, let my money show. I've got these things that I can't let go. Watch me turn this life into something that you could never own. So fight and die for the things you know you love. Do what you think is right and see life do what you want. So fight and die for the things you know you love. Do what you think is right and see life do what you want. So give me all the scars, I'm a human being. Cover them with tattoos so you can't see. Knew it from the start, you had problems with me and the things I could be, I just wish I had seen. I feel this pain, you already know. Turn that to gains, let my money show. I've got these things that I can't let go. Watch me turn this life into something that you could never own. I feel this pain, you already know. Turn that to gains, let my money show. I've got these things that I can't let go. Watch me turn this life into something that you can never own. So fight and die for the things you know you love. Do what you think is right and see life do what you want. So fight and die for the things you know you love. Do what you think is right and see life do what you want. Tuya, mía, fumo todo el día. Puta, coño, quiero otra chica. Hola, bebé, mi amor te quiero. Bueno, quiero tu dinero. Hold up, get there, I'ma get hot. Put your bass cap, ice bar, I'ma get there. I'ma buy all the store just cause I can. Ice kid, I'm a rich boy. Your bitch is my new gang boy. Racks and racks, I'm a meme now. Bitches want my dick now. Glasses, Versace, Kelvin on my I'ma get that pussy poppin'. I'ma smoke up all that weed. She got me good. Yeah, she got me good. Fumo todo el día, puta, coño, quiero otra chica. Hola, bebé, mi amor te quiero. Bueno, quiero tu dinero.
Смотрите, слушайте прикол. Вот мы сейчас делаем вот этот ремонт, ну просто мы, как говорится, вот что стены есть, то и есть. Согласны со мной? Согласны. Мы просто вот тут вот штукатурили немножко места и шпаклюем. Вот у кого это было, вот я не знаю, ну пишите комментарии. Приходят потом хозяева и говорят, а что это у вас такие кривые стены? Блин, вот это меня вот всех больше прям вот, я не знаю, раздражает. Я вообще раздражительный в последнее время стал. Вот. Да блин, они такие стены, потому что если делать, ну делать нормально, а вот то, что я сейчас зашпаклюю, это все, и потом придут и скажут, ой, как криво, да вот деньги платить вам, вы отделочники так постоянно косячите, это пипец. Ну блин, вот я не знаю. Это ну нельзя так, нельзя, ну реально. Короче, я пошел тогда, домой пошел, доделал все. Ребята, ну а продолжение ремонта вы увидите в следующей серии. А так, всем удачи, всем хорошего настроения. Спасибо, что поддерживаете мой канал. Всем пока!